Сьогодні, 7 листопада 2015 року, ми вас вітаємо на відкритті набору в нову патрульну поліцію міста Суми. Шановні кандидати, запрошуємо вас подавати анкети до нової патрульної поліції міста Суми. Кого починати зміни як не з нас. Те, що ми змінюємо верхівку кожні п'ять років, мало що дає. А так з'явилась можливість спробувати щось нове, проявити себе, бути прикладом для своєї дитини. Ну, Во-первых, интересно попробовать себе в ролі поліцейського. Ну, Если серьезно, то в Украине ну, действительно, если реформируются уже органы внутренних дел, то, во-первых, завлекают уровнем подготовки и уровнем заработной платы, что в данное время для молодого человека неплохой старт, я считаю. И, во-первых, ну как служба новая, никаких ни схем каких-то, ни коррупционных, не попасть сюда за какие-то там магарычи тоже. Я хочу, чтобы в нашем городе был порядок всегда. И чтобы милиция приезжала на... Фу. полиция приезжала на выезды. В общем, чтобы хорошо работало. Очень хорошо. Ну, не знаю, как остальные, я за себя ручаюсь. Я честный, никогда взяток не брал в своей жизни.